Стой! Может, заведем какого-нибудь зверя? Щенка. Хотя нет, к черту собак. Они слишком навязчивые. Кота! Да, точно! Дорогой, мы покупаем кота. Нет, ну скажи мне, какого черт побери кота? Разве ты забыла, что стало с нашим последним хомячком? Кота хотела. Ну ты же знаешь, это был несчастный случай. Дорогая, у тебя хоть и доброе сердце, но ветер в голове. Ну это уже чересчур. Все. Я с тобой больше не разговариваю. Издеваешься. От меня чего хочешь? Внимание. Есть. Нет. Есть. Нет. Есть. Нет. Нет. Это уму непостижимо. Как только у тебя хватает совести, так со мной обращаться. Каков подлец, безжалостный убийца, садист, разбойник, фашист. Все нервы мне уже вымотал, чертов эгоист, сердца у тебя нет. Слушай, ты сейчас вообще о чем? Да не знаю, просто вырвалась. Прости, пожалуйста. Внимание, внимание! Мне не хватает внимания! На самом деле, куда подевалось наше общение? Я тебя совсем не вижу. Утром идешь, вечером придешь, весь в делах. Где ты вообще пропадаешь? Я работаю, учусь. А, ну да. А вчера, между прочим, суббота была. А дома тебя почему-то весь день не было. Что ты на это скажешь? Ну ты же знаешь, что по субботам у нас с ребятами репетиции. Тем более, скоро выступление. Ого! Кстати, к тебе вчера там с большими сережками приходила. Говорит, тебя в деканате ищут. А ведь если подумать,
Что-то она зачастила к тебе в последнее время. Да она будет влюблена в тебя. А ты рад этому? Черт возьми. Ты же староста моей группы. Я еще 3 зачета не получил. Декан на неделю еще. Так что удивительного в том, что... Умираю, как хочу кота. Чего ты думаешь, Зо? Я ведь совсем не виновата, что я такая вспыльчивая. А хочешь, я тебе сегодня печенье испеку? Я ведь знаю, как ты его любишь. Только никуда не уходи сегодня вечером. Я буду послушная-послушная, очень-очень и совсем не капризная. Только не оставляй меня одну. Ведь я от одиночества становлюсь такой вспыльчивой и агрессивной. Знаешь, будет такой толстый, полосатый и с глупой мордой.